Девчоночки, всем привет. Давайте посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит, что и так далее. Тут еще планируется ритуал. Сегодня буду делать растущая луна. То есть мы делаем нарост в личной жизни. То есть мы будем убирать все блоки, препятствия, все, что вам мешает в построении взаимоотношений. То есть не с конкретным человеком, допустим, а вообще вот когда не ладится личная жизнь, когда, допустим, появился и ушел, когда попадаются какие-то цикличные люди, то есть, ну вот какую-то цикличность, да, какие-то блоки и препятствия будем убирать. Итак, вечером сделаю ритуал и выгружу. А пока давайте будем смотреть. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что тут? Давайте посмотрим. Я напоминаю, что расклад общий. Он может с вами не проиграться, не срезонировать. То есть так тоже бывает. Поэтому что-то свое можете взять, да? Итак, настраивайтесь. Свеча очищающая. Проговаривайте все, что хотите снять. Что хотелось бы вам убрать, от чего избавиться. Может, просто душевное беспокойство или какая-то ситуация, да, которая вас тревожит, беспокоит. Вот. Давайте будем смотреть. Ну, сроки сами тоже загадывайте. На ближайшее, да, как бы время. Итак, смотрим. Стучит. Ну, две карты сами, видите, выскочили. Смотрите, для кого-то, вам не видно, да, давайте так буду делать. Для кого-то здесь, причем, наверное, как бы неожиданно, стучит бубновый король. То есть это человек либо помоложе, либо такой денежно ориентированный, либо это новый человек в вашу жизнь. Ну, то есть стучит прям вот как бы есть он. Либо появится, либо какое-то известие будет о дороге, с дороги, что я приеду, или то есть, может, это его жизненная дорога. То есть здесь какое-то известие будет. Также здесь очень может проходить открытие дорог на, как бы, ну вот на нового человека. Значит, кому-то вот ритуал реально нужен. Кому-то нужно посмотреть трижды ритуал, который уже выгружен. Вот, это кого-то новый человек. Для кого-то здесь стучит денежная дорога, документы, бумаги, известия, взаимодействие вот с таким человеком, да, то есть если не касаться личной жизни. Но вы видели, да, он прям зацепился сам. Он сам вылез тут. То есть здесь, может быть, человек в дороге сейчас находится, и человек может дать вам известие, позвонить, написать и так далее, стучит. Что здесь вам гремит? Ну, здесь какие-то рабочие хлопоты, взаимодействие с крестовым королем. Может быть, выпивка будет, может, пьяный здесь товарищ, может быть, выпивший, да. Вот. Также это, если вы ждете, ну, там, если у вас есть крестовый король, ну, вот здесь его хлопоты какие-то идут. Возможно, у него что-то, он здесь поделится с вами, да. Либо у кого-то может быть неприятная встреча, либо осадок какой-то, либо тоска по этому человеку. То есть вас много, ситуации у всех разные. Вот. Может быть, это вечерняя, ночная какая-то встреча, посиделка где-то, выпивка. Может быть, здесь человек скажет вам, что я по работе там где-то встретиться с кем-то должен. Да? То есть либо какой-то обман от этого человека, либо он вас в чем-то может обвинять здесь. Ну, так, по-разному здесь. Что у вас на пороге стоит? Так. Слушайте, а тут какая-то неожиданная дорога. Это 100%. У кого-то проиграется неожиданно какая-то дорога. Это... Я читаю карты в прямом только положении здесь. Давайте мы будем смотреть только в прямом положении. То есть тут какая-то неожиданная дорога. Либо кто-то с дороги. Может быть, вот крестовый как раз-таки король, да. Либо неожиданная какая-то командировка рабочая, что-то здесь вечерняя какая-то дорога, может, это дальняя дорога, и вечером в нее отправитесь. То есть это неожиданная какая-то дорога. Вот.
У кого-то здесь у меня идет информация неожиданно, да, здесь на дальний жизненный путь дорога, ну, кто-то примет не брать этого человека в свою жизнь, на дальнейшую жизнь, неожиданно, да, скажет, не хочу я крестового короля, все, с его враньем, обманами, допустим, у кого-то так. У кого-то здесь может проиграться, наоборот, видите, я же перевернула карту, да, появится крестовый человек, да, и, в общем-то, здесь могут быть разговоры на какое-то дальнейшее будущее, либо на какую-то совместную дальнюю дорогу с этим человеком, с крестовым. Либо здесь крестовый куда-то соберется, скажет неожиданно, если у кого-то есть. У кого-то здесь просто какая-то дальняя дорога, связанная, может быть, с какими-то рабочими хлопотами, либо это вечерняя дорога. Ну, может, тур какой-то попадется, да, выгодный вам надо будет ехать. Может, просто соберетесь, захотите куда-то поехать, то есть на пороге. Чуть гремит, на пороге стоит. Что у вас тут было? Здесь либо ведущая женщина была, обращались к ней. Вот здесь вы, червовая дама. Вот у кого-то 100% здесь было общение с ведущей женщиной. Вот, разговаривали вы, да, то есть о чем-то вот обращались вы к ней с какими-то хлопотами, то есть, а у кого-то здесь рабочие какие-то моменты, это может быть врач, юрист, нотариус, адвокат, это может быть ваша начальница, либо женщина постарше, либо не славянской национальности, то есть, что было, да, и вы как бы в прошлом, может быть, злость была на вот этого крестового человека у кого-то, на его вот все эти моменты, может, отвернули, оттолкнули от себя человека, да, то есть, может, вы тайной женщиной были в жизни этого короля, то есть крестового, то есть, ну, здесь вот так. Но также здесь какое-то профессиональное выгорание было, может быть, кого-то обвиняли в работе, что плохо работаешь, там, не выполняешь план, да, то есть, может, какие-то разногласия были с женщиной, которая, ну, по статусу постарше вас, ну, повыше, да, вот, здесь так. Ну и было ли здесь магическое влияние, кто-то спрашивает, я вот слышу, да, было, имело место быть, возможно, чистились, может быть, когда связались вот с этим человеком, с крестовым, да, и пошло-поехало у вас все наперекосяк, вот так еще может быть. Так, что было, что есть, ну или вот прям вот, здесь какая-то рабочая встреча, может быть, интернет-общение с кем-то, в казенном доме, да, имею в виду, то есть либо уже вы были там, либо здесь имеет место быть. Может, договаривались через интернет с кем-то встретиться, где-то пообщаться. Также здесь очень может быть, ну, если все-таки шлейф крестового короля здесь имеет место быть у кого-то, то здесь имеет место быть у кого-то. Вот. Ну, как, знаете как? Может быть, реально сейчас какое-то есть отшельничество. Может быть, есть общение с бубновым королем. Но вы знаете как, встречи вечерние могли быть с кем-то, вот с бубновой мастью, ну, с человеком, с бубновым королем. И, знаете, все равно вот какое-то одиночество. Я переворачиваю на правильную позицию, но здесь у кого-то здесь была договоренность встретиться в вечернее время вот с бубновой мастью, то есть с бубновым королем. Так тоже может. У кого-то есть встречи рабочего характера, документы, подписание бумаг, договоров, оформление, все в казенных домах. И, может быть, не все получается, либо донести что-то нужно, справки какие-то. Или здесь, ну, скажут вам, что нужно вернуться и что-то дозаполнить, допереоформить, возможно. То есть и так здесь проходит. Для кого-то жизнь крестового человека уже перевернута, потому что есть общение с бубновым человеком. Возможно, так. Я еще вижу, что здесь будут оформляться какие-то бумаги, покупки в торговых каких-то точках, что-то здесь, ну, купля-продажа договор, да, или оформляете что-то, мебель, доставку какую-то, ну, то есть вот, что есть, что было. Что неожиданно будет? Здесь неожиданно вот как бы ваш разговор идет. Так.
Вот смотрите, здесь очень может быть, что для кого-то неожиданно проиграется два интереса. Все-таки у кого-то здесь вломится вот этот человек крестовый, с которым были закрыты отношения, уже как бы точки поставлены, возможно, да, и который сам свои дороги, возможно, отвернул. Здесь может появиться такой человек у вас, ну, сроки не знаю какие, но вы его знаете, вы этого крестового человека, у вас он как бы из прошлого идет у вас. Вот. Здесь кто-то, я перевернула карту, здесь кто-то не захочет общаться с этим человеком. У кого-то здесь идет получение денег, очень, ну, как бы документы, известия, перемены в деньгах с документами, что-то здесь, ну, очень неплохо даже. Вот, это для кого-то здесь так. А для кого-то здесь идет общение, да, ваше, ну, вы знаете как, может, вы на работе там заняты будете, да, и вот интерес бубнового человека. У кого-то здесь неожиданно, знаете, перекроет интересы крестового человека, либо новый вот человек, который вылез прям сам, да, либо здесь, ну, просто если есть такой уже человек бубновый, вы будете общаться, может быть, за рабочие моменты, за финансы, возможно. Ну, как-то так вот здесь неожиданно. Либо неожиданно деньги здесь, девочки, заработали и получили, может, заказ какой-то появится. То есть здесь неплохо. У кого-то здесь очень может пройти такая ситуация, что вот эти любовные всякое общение у вас тут, да, ну, оно перевернуто было, что не захотите больше вот в эту любовь играть, ну, раз не получается где-то что-то. И здесь неожиданно вот у вас как-то или финансовый канал, или рабочий какой-то поправится. То есть интересы денежного характера, бумажного, рабочего характера, возможно, у вас станут в приоритет. Или так ситуация сложится, что да, вот вы будете заниматься этим вопросом. Вот. Так, что будет? Так, что будет? Ну, вот у многих девчонок выходит ну, перевернутая личная жизнь, что-то не складывается, да, у вас. Смотрите, здесь, ну вот любовь перевернута к разговорам крестовым, вот 100% у кого-то, ну, кто-то не захочет. Вот человек, может быть, уже там что-то появится, да, а у вас уже либо ничего нет, либо вы не захотите с ним коммуницировать. У кого-то здесь вот встреча и вечерние разговоры будут с бубновой мастью. Для кого-то здесь так. Но если кто-то очень ждет этого крестового человека, допустим, например, уже все вроде попритихло у вас тут, да и как будто бы вот личная жизнь без этого крестового человека у вас не складывается. Вот у кого-то так. Но здесь будет какая-то благополучная, да, встреча и какой-то разговор у вас с ним может состояться. У кого-то здесь, я же говорю, вот личная жизнь отойдет на второй план, и здесь будут рабочие разговоры и благополучная какая-то финансовая встреча, рабочая, с документами что-то решится, допустим, у вас. Вот так. Дальше. Давайте посмотрим. Так. Тут у кого-то еще женщина крестовая может объявиться, либо реально желание крестового короля, но карта скрылась и показывает, что он все-таки желает вот это вот. Либо карты могут отображать ваше желание, чтобы этот человек проявился, появился, да, то есть восстановилось что-то. Вы же все разные, поэтому ситуация у всех разная. Для кого-то так. Либо здесь показывают его вот эти все моменты, желания и так далее. То есть у кого-то, да, проявлением будет этого человека крестового, для кого-то так. Так, давайте посмотрим, знаете, что, чего вам не избежать. Ну, вот какой-то удар здесь идет по вашим интересам. Либо, ну вот смотрите, у кого-то здесь, знаете как, может быть, реально бракоразводный процесс. Либо мужчина какое-то решение принимает, либо принятое решение, вот, связанное с казенным человеком, наделенным властью, там еще чем-то, да, то есть
либо это бывший, может быть, либо здесь человек, ну, как бы госюрорганы в погонах и так далее, да, вот его какое-то решение, здесь как-то удар вот по вашим интересам, связанный с таким человеком. Я не знаю, кто это. Ну, то есть у вас есть интересы здесь. Либо здесь кому-то не избежать реально нового человека, появления в вашей жизни, потому что здесь вот после всех ударов ваших, да, восстанавливаются любовные интересы, но здесь либо человек в новой ипостаси будет, либо здесь человек новый совершенно здесь идет. У кого-то так. Ну, у кого-то здесь вот госюрорганы, да, что-то вы здесь. Может быть, это оперативное какое-то вмешательство у кого-то. Ну, вот врач говорит, ну, никак иначе. Или зуб надо удалять по-другому никак. Или только имплантация, по-другому никак. Либо здесь какие-то, ну, оперативные, да, вмешательства. И никак иначе. Ну, здесь вот так вот. У меня такое ощущение, что кто-то, может, пластику будет делать. Или вот что-то. Ну, тогда здесь очень хороший человек будет, и все благополучно пройдет у вас. Так, хорошо. И давайте посмотрим, знаете, как еще вот карты остались. Я хочу посмотреть, вот что просто еще карты расскажут. Давайте я это уберу. Вот, знаете как, вот независимо, вот какую информацию еще карты вам хотят дать. Какую еще информацию вам карты хотят дать? Ну вот я говорю, у кого-то здесь вот интересы бубнового человека, да, это человек рабочий, может вы будете о работе, либо он пока на работе будет, вы будете разговаривать, встреча какая-то будет у вас. Здесь карты показывают, что встреча состоится с бубновым человеком, либо этот человек войдет в вашу жизнь, новый, допустим, да, когда вы будете, ну, заняты работой, какими-то бытовыми, повседневными моментами. Давайте посмотрим, что здесь еще. Что вам надо знать? Вот вы знаете как, здесь кому-то говорят, что вот все-таки желание крестового человека, что бы он там ни говорил, вот его надо закрывать вам. Ну, допустим. Потому что этот человек своими желаниями, он как будто вот вам на дороге закрывает, что ли. Это вот нужно знать. Ну, у меня такое ощущение, что это бывший человек из прошлого. Для кого-то здесь, знаете, как идет, какую-то женщину вы или на расстоянии нужно будет ограничить дистанцию какую-то держать, не рассказывать ничего ей, да, то есть, ну, закрыть с ней общение, вот именно общение. У кого-то здесь может появиться такая женщина, может, на расстоянии общение какое-то у вас с ней будет, с этой крестовой женщиной. Так, что еще тут? Вот этот крестовый король, блин, неожиданно, слушайте. Вот кому-то точно говорят, закройте, пожалуйста, уже эту эпопею, потому что на дне колоды здесь выходит новый человек. У вас этот человек как будто закрывает вам дороги. Он как будто вот вашу личную жизнь, здесь шлейф какой-то, здесь или чистку, или обрыв связи надо делать, если вы чувствуете это, да. То есть у кого-то здесь, да, может появиться этот товарищ, все-таки карты дублируют, неожиданно, да, вот с ним закрыто все было, жизнь вашу перевернул, да, и здесь человек может появиться, может, в темное время суток, может быть, с дороги с какой-то дальней здесь. Но все-таки карты вот дублируют, да, транслируют. А кому-то говорят, что все, уже не надо с ним, надо его закрывать, потому что и не наполнять его здесь. Для кого-то так. Что еще тут карты хотят вам сказать? Ну вот видите, да нет, здесь говорят к вашим интересам, вот, бубновый человек. Может быть, здесь действительно говорят, дорога вечерняя будет, может, командировочная дорога, рабочая дорога этого человека. То есть у вас как интересы с этим человеком. Это новый человек, да, и он идет к вам на благополучие. Да, здесь еще туз вот бубновый идет. Ваша жизненная дорога. То есть понятно, да? У кого-то здесь дорога будет с этим человеком. Может, вечерняя дорога будет, либо этот человек будет, ну по работе там заехал к вам, да?
Вот. У кого-то, если здесь кто переживает за деньги, за какие-то рабочие дороги, казенные, здесь, говорят, все благополучно. Вот желание денежного характера, ваше желание денежного характера, деньги, получение, может быть, денег. Здесь как-то решится этот вопрос к вашим интересам с благополучием, девочки, с исполнением желания. Я не знаю, если хотите встречу, встреча здесь будет с этим человеком. Но у меня здесь выходила, вот вы выходите, да, и ну, вот дорогу вижу этого человека к вашим желаниям, общения, может быть, через интернет познакомитесь. У меня такое, вот вашу дорогу вижу, ваши хлопоты. Может быть, вы поедете к этому человеку здесь. Все может быть, ничего тут такого нет. Может, где-то пересечетесь, да, там встретитесь. Ну, вот это вот вам надо знать. Вот такие вот карты. Давайте посмотрим, если вопрос какой-то у вас есть, как решиться какое-то дело, благополучно ли или что. Вот какой-то вопрос я слышу, у кого-то есть. Ну-ка, давайте посмотрим, как решится вопрос. Ну, что-то с казенными, да, какими-то делами. Ну, вот вы знаете как, либо подождать нужно, либо не совсем вас устроит что-то, может быть, что-то донести надо будет, либо не в вашу пользу, да, здесь какой-то такой момент идет. Хотя вот это вот оно как новое, да, что-то. Если здесь с детьми связаны какие-то встречи, ну, в казенных учреждениях, или надо оперировать ребенка, не надо, то есть, ну, то есть тут, ну, как с ударной картой все-таки девочки идет. Здесь, ну да, здесь, скорее всего, может быть, что-то с больничками связано, кто-то спрашивает, или с оформлением чего-то. То есть тут, ну, вам знаете, как говорят, вот будет встреча у вас, ну, вот такого характера, и там нужно будет принимать решение вам какое-то. Да, вот червовая дама выходит. Но исход все равно потом будет у вас благополучный. Либо это с ударной картой, да, связано с документами, бумагами, какими-то вот хлопоты юридического характера, бумажного, встречи вот какие-то, да, будете ударяться, да, будете нервничать, там, переживать или принимать решения. Но в итоге вот, как исполнение желания здесь очень неплохо. Если все-таки про личную жизнь говорят вам, вот встречи крестового человека, которые с ударом для вас были, постоянно вы ударялись. Либо говорят, надо отсечь эти встречи и больше с этим человеком не коммуницировать, даже мысленно. Нужно делать чистки, убирать это все. Неважно, со мной вы будете это делать или еще с кем-то. То есть главное, чтобы результат, да, был. И вам говорят, вот в вашу жизнь, ну, новый человек с исполнением желания на благополучие идет здесь человек. Поэтому, ну, для кого-то здесь вот так. Все, всех обнимаю. Спасибо за то, что вы благодарите свой род, кто вам дает подсказки через меня, через проводника, кто понимает, да. Карты для донатов указаны. Вот, и пишите, пожалуйста, благодарю, принимаю, да будет так, так тому и быть. Это как раз ваши ключи, пароли, которые, ну вот, своего рода запечатывают те события, которые вам нужны. Вот, на исполнение, да, потому что в конце мы увидели туз бубновый, все-таки здесь он рядом с вами, девочки, лег. Здесь говорится о том, что если у вас будет принято какое-то решение здесь, или отсечение, или чистка, у вас как будто бы потом вот исполнение желания какого-то будет. Если здесь просто вопрос стоял, исполнится ли мое желание, да, ну исполнится, но либо какое-то решение надо будет принимать, либо что-то подсуетиться, либо здесь идет момент этого, ну что там, допустим, почиститься нужно, отсечь что-то нужно, понятно, да? Все, мои хорошие, пока-пока.